Здравствуйте, в эфире программа «Якутия Лайф» и я, Ирина Ефимова. Сегодня 7 января, праздник Рождества Христова, любимый всеми православными, но и тем, кто далек от этого праздника, все равно это особенный день, потому что он связан с волшебством и с верой в чудо. И в этот чудесный день я с радостью представляю вам сегодняшнего моего собеседника. Это архиепископ Якутский и Ленский, владыка Роман. Здравствуйте, владыка. Здравствуйте, Ирина, здравствуйте, зрители наши, с праздником, с Рождеством, всех поздравляю. Прежде чем мы начнем разговор, хотелось бы спросить, вот верите ли вы в чудеса в том понимании, в каком в него верят дети? Вот и случалось ли лично с вами что-то такое необычное, сказочное? Самое большое чудо, которое произошло на земле после ее сотворения, это сошествие на землю Бога, Творца этой вселенной. И это сошествие случилось в Вифлееме 2000 лет назад, день, который мы называем Рождеством Христовым. Это самое большое чудо. А если говорить о чуде, в которое верят дети, то это чудо, оно ведь искреннее, детское чудо искреннее, исполненное чистоты и самых возвышенных представлений. Так верят в чудо все глубоко верующие люди, глубоко переживающие церковные события, праздники, да и вообще всю духовную жизнь. И, конечно же, и в моей жизни были чудеса. И последним чудом за 10 лет — это встреча с Якутией. Мне показалось, что я не смогу вот объять и понять, и осмыслить, и включиться в этот ритм 3 миллионов квадратных километров. Оказалось, очень даже смог, и более чем смог. Стал своим родным Якутией, Якутия стала мне родная. Вот это чудо такое, тоже детское, искреннее, полное восхищение. А в детстве какое-то, может быть, вспомните что-то такое? Поскольку я был из глубоко верующей православной христианской семьи, то все чудеса мои детские, они были связаны именно с праздниками, в том числе и с Рождеством, и с религиозными переживаниями. Религиозными переживаниями, ну, например, исцеление моей бабушки, когда она глубоко болела, или помощь мне, когда я учился. Я не был отличником, но я был хорошистом, и были моменты, когда мне было сложно какие-то предметы сдавать, получать оценку. Я молился преподобному Сергию, покровителю всех учащихся, и получал чудесную помощь. У него вспоминались те знания, которые, кажется, были забытыми, а на самом деле милостью Божией они всплывали наверх, и вот такое чудо происходило. А можете вспомнить свое самое необычное Рождество? Самое необычное Рождество в Якутии. Это произошло здесь в первое Рождество мое, Рождество 2012 года. И я скажу, что это был верх торжества, верх такого внутреннего богатого переживания. И даже сейчас кого-то приглашаю в гости в Якутию, говорю, приезжайте, и вы почувствуете настоящее Рождество. Ну вот, получается, ровно 10 лет вы здесь, родились вы в Кабардино-Балкарской ССР, в городе с необычным названием Прохладный. А вот могли бы ли вы когда-нибудь представить тогда, что будете жить не просто в прохладном месте, но в самом холодном месте на планете? Конечно, для меня было удивление Якутия в июне 2011 года, потому как я не был в Якутии. Но вот облеченный особой силой Божией после посвящения, таинства посвящения, я с таким усердием, с такой радостью стал постигать Якутию, и все эти 11 лет я постигаю Якутию, и для меня она стала близка и радостна, и она превзошла даже все мои сбывшиеся и не сбывшиеся ожидания. Это, знаете, это когда человек рождается, любой человек,
то два вопроса, которые он не знает: место твоего рождения и своего имени. Вот так и в духовной жизни. Не спрашивают: ты здесь, ты нужен здесь, твое место здесь. Так видит Бог через священноначалие. Ну вот сейчас, по прошествии этих лет, что вы можете вот про Якутию или сказать там главное? Ну вот вы же часто, наверное, объясняете кому-то, да, что такое Якутия, что здесь особенного. Вот какими вы словами, на каких примерах это говорите? По прошествии этого периода главное, я скажу, что я сумел стать якутянином по духу, по любви к этой малой родине. Я скажу, что даже по паспорту якутянин, я имею прописку и паспорт якутский. А если говорить о глобальном главном, то несмотря на очень жестокий, атеистический, беспощадный к религии век, якутяне и прежде всего якутский народ сумели сохранить в своей жизни, быту, в личностных духовных переживаниях веру в Бога, веру в сверхъестественные силы. И пусть эта вера иным кажется не видна, она присутствует, она есть, и свидетельство тому религиозные праздники и вся полнота религиозных переживаний, которые наличествуют у каждого человека. Вот это самое большое для меня открытие и радостное для меня открытие, потому что оно представляет поле заботы и объем работы, если люди так могут переживать духовную жизнь, и настолько она востребована. Соответственно, и мне, и священникам нужно прилагать свое старание, и есть куда прилагать свое старание. Вот вы сейчас сказали о религиозности якутского народа, вот оттуда вытекает, что мы же отмечаем там, тот же Исех, да, когда там начинается какое-то дело благое, будь то строительство там, школы, открытие садика, обязательно приглашается и священник православный, и алгосчит. Сложно примириться с существованием вот таких же обрядов, да, и насколько оно вот, противоречит чему-то или не противоречит? Вот скажу вам и всем нашим зрителям, что я не вижу противоречия. Я каждый раз на Исехе, я стараюсь быть и разделить праздник народа, среди которого я живу, и которому я служу, и о котором я молюсь, и желаю, чтобы якутский народ возвышался из года в год, от меры к мере. Мы все должны сделать, чтобы понимать друг друга, не закрываясь, делиться тем духовным богатством, которое имеем православные, якутские традиции. И в этом диалоге благополучие развития, благополучие успеха. Кстати, в одном из интервью вы говорили, что очень любите строганину, дикую тайгу и рыбалку, как настоящий якутянин. Чем вас манит лес, рыбалка? Да, если говорить о якутской кухне, то я строганину люблю в первую очередь. Спасибо Якутии, что есть такое замечательное блюдо, как строганина. Я научился ее делать сам. Люблю. Что тут скажешь? Люблю. А то, что касается рыбалки, это этот навык, это хобби появилось только здесь, потому что это тайга, абсолютно не тронутая человеческими руками, ногами. Это абсолютная красота природы во всей ее первозданности, такое ощущение, что следом за Адамом идешь по раю. Поэтому люблю. Не часто это получается, очень редко.
Но для меня это большое человеческое удовольствие, и я стремлюсь к этому каждый год. Во всей Якутии, несмотря на ее огромную протяженность, абсолютно все места, связанные с жизнью людей, с их творениями, с их пребыванием и их работой. А отсюда, именно отсюда они становятся священными, эти места. Не сами по себе, а через встречу с человеком. И эта встреча освещает, осмысляет и облагораживает это место, потому что среди всех творений Божьих на первом месте его находится человек. Все остальные творения, какие бы они ни были драгоценными, красивые и прекрасные, эти творения, они на втором месте, они ниже человеческой личности. И человек, прикасаясь к этим местам, оставляет там след своего аласа, след своих трудов, своего покоса, рождение детей на этом месте, погребение своих предков, родителей благочестивых. Вот через все это освящает эту землю, и она становится священной через благословение человека. Я не случайно здесь так пространно сказал, вот совсем недавно на улице Ленина вдруг обнаружено было древнейшее кладбище. И я задумывался, Боже мой, как же мы так могли забыть? Мы, люди, какое-то время, какой-то маленький кусочек 20 века, мы забыли, что там, на этом месте кладбище древнейшее, что там похоронены лучшие люди нашего города, что там, на этом месте, лежат прадеды, деды наших с вами соотечественников. А мы все в одночасье эдак как закатали, и сейчас находим, мы удивляемся, почему там это лежит. Вот так хочется, чтобы не было этой короткой памяти. Так хочется, чтобы память была такая долгой, большой, чтобы мы не просто объявляли один кусочек святым местом, а потом об этом забывали. Люди, давайте помнить долго, давайте с благоговением относиться к месту нашего рождения, к нашей Якутии. Какая из поездок по Якутии вас прям запомнилась больше всего, поразила больше всего? Конечно, севера, очень красивая история. У нас была автомобильная поездка по нескольким заполярным улусам. Ночь ехали, пришли люди в местный клуб, потому что приехал архиерей, и мы совершали там богослужение, сначала беседы с людьми. Люди спокойные, как всегда северяне, пришли на эту беседу, а они слушали так внимательно. А я рассказывал о Евангелии, о Христе, а сам думал, а они понимают-то меня или нет? Машут, понимаете, машут. Думаю, может, не все понимают. И смотрят. Час проходит, второй. Должно теперь было приглашение к действу крещения. Всех попросить перейти в другое помещение, чтобы совершить крещение. И я боюсь даже говорить, люди, пойдемте вот к таинству крещения. Думаю, наверное, все-таки они как-то не поняли, а может быть, вот такая... Так что произошло? Я встал, перешел в такое отделение теплое, где находилась купель, и весь зал, там 100 человек, они все встали и пришли. И с такой любовью, с благоговением они приняли таинство крещения, и люди брали эти книги, выходили, но просто просветленные. Момент этот мне запомнился очень, я буду его помнить до смерти. Действие Слова Божьего, благодати Божией производит невидимый, но такой благодатно преобразующий эффект, что об этом свидетельствует даже Священное Писание. Об этом есть такая же подобная история в Новом Завете, что человек вот от слышания,
Он стоит и говорит: а я хочу креститься, а я хочу быть христианином, потому что ты так сказал. Надо приходить в храм, надо слушать эти слова божественные, надо принимать участие в богослужении, чтобы вот эта сила Божия так тебя переворачивала, что ты, выходя уже в совсем другой, с добрыми мыслями, с добрыми делами, делал много-много хороших дел. Ну, кстати, вот скоро крещение для там, жителей Якутска и не только Якутска, это обязательно вот это вот купание в проруби, да, люди это любят, но очень часто, но мне приходилось слышать критику, что это превратилось в такую уже светскую забаву, что иногда и некрещенные люди могут в проруби искупаться. Тот, кто идет в 47-градусный мороз, погружаясь в воду, тот что-то имеет. Он имеет какой-то мотив. Ради забавы можно в бане, в сауне париться. Да, ради забавы там париться. А вот в мороз 47-градусный. И можно ли так вот с наскочка их обвинять в том, что они там ради моды это делают? Мне кажется, очень, очень такой скоропалительный вывод, и лучше так не говорить. Знаете, Ирина, а в целом традиция купания, она же ведь не такая широкая. Это последнее время она появилась значение. Вместе с тем она имеет свое основание в церковной традиции. И это описание есть в главном уставе церковной жизни, вот так называемый типикон, от которого мы отталкиваемся во всей богослужебной жизни. Там есть хождение на реку, освящение воды и купание. Это прописано, ну, как минимум, с 17 века в Типиконе. То есть это глубокая традиция. В последнее время она стала более массовой, а вот пандемия, я скажу вам, которая очень жесткий запрет наложила на это купание, она как раз-таки и явилась поверкой на то, мотивировано ли и чем мотивировано участие людей в купании. Модой ли или реальным религиозным выражением? Желанием удивить ближних или желанием ощутить действие благодати Божией через священные воды. И когда в прошлом году этих купаний не было, то много-много-много людей переживали о том, что, например, у нас на Зеленом лугу таковых купаний не было. И очень глубоко переживали. Так переживали, что ехали в ближайшие улусы, где таковые купания, которые не массовые. У нас это массовое было. И вот люди ехали за сотни километров, чтобы окунуться в эти воды. Разве это ради баловства? Разве это ради моды? Нет, это движение внутреннее. Какое? У каждого может разное. У кого-то совершенно духовное, у кого-то может быть эмоционально духовное, но все равно здесь всегда есть какой-то мотив. Всегда есть мотив, и, может быть, не надо так быстро осуждать эти мотивы, это желание быть ближе к Богу. Раз уж вы заговорили о пандемии, тоже не могу не спросить, да, понятно, что все мы это тяжело переживаем, а хотелось бы узнать вот ваше отношение к происходящему вообще, то есть что это? Это какой-то урок, который мы должны из этого извлечь? Это там, кара Божья? Что это? Церковь, которая всегда во все времена существовала на добровольное пожертвование, в период пандемийный пострадала больше всех. Я говорю не для того, чтобы там нас пожалели, а для того, чтобы поблагодарить тех, кто нам помогал в этот период. Да, безусловно, ограничено было количество посещающих богослужения, ограничено число просто заходящих в храм, кто-то из-за боязни. И поэтому мы, конечно, испытали большую потерю. Благодарю священников, что они так безропотно перенесли и переносят эти
отголоски пандемийных страданий. Я благодарю всех добровольных жертвователей, которые нам помогают своими маленькими денежками, понимая, что нужно поддержать и храмы, и священников. Спасибо вам, низкий поклон, говорю я им. И верю, что Господь, который дал нам эти испытания, Господь же и поддержит нас. И через это испытание мы более крепкими, более трезвенными, будем более усердными к духовной жизни. А вот на вопрос об оценке на пандемии я скажу словами поэта: лица к лицу, лица не разглядишь, большое видится на расстоянии. Пандемия — это большое. Оно увидится на расстоянии, оно увидится через многое-многое время. То есть реально, что это было, откуда оно было и для чего оно было, мы скажем намного позже, потому что вот тогда эти слова будут более-менее объективными. А сейчас мы молимся друг о друге, о больных, в первую очередь, о врачах. Молимся о том, чтобы Господь помог нам это поветрие по-церковно-славянски отогнать, да, силой Божией. Молимся о том, чтобы дал Господь терпение и мудрости всем людям, от кого зависит это. И оставляем все в руках Божьих и говорим: Господи, Твоя воля, Ты попустил, Ты же и помоги нам. Но сами при этом не сидим, сложив рукава, исполняем те требования, которые нам предписывают санитарной власти и в храмах, и в повседневной жизни, и ношение масок, и пользование средствами дезинфицирующими, безусловно, и аппаратами, которые воздух очищают. Всю полноту исполняем, и через это облегчим наши страдания и отрицательные моменты от коронавирусной инфекции. Якутская епархия отметила ведь свое 150-летие, и должны были быть какие-то торжества по этому поводу, там планировались какие-то мероприятия. Что из запланированного все-таки сделать удалось, да? Что не удалось? Да, пандемийный год несколько нарушил наши планы, но удалось сделать главное богослужение в Преображенском соборе, которое возглавил управляющий делами Московской патриархии митрополит Вознесенский Дионисий. Это второе лицо в Русской Православной Церкви после патриарха. Митрополит Дионисий привез благословение патриарха. Он был как бы, да, понятно, что Святейший находится в ограниченном сейчас действии из-за пандемии, а он привез это видимое слово и видимое благословение патриарха, что для нас было большой-большой высокой честью. Он совершил богослужение и принял ряд участия. Много было маленьких локальных мероприятий, поскольку нельзя было проводить большие мероприятия, то были маленькие локальные мероприятия, и концерты, и встречи, и круглые столы, и открытие в музеях, выставок. Много. Они были практически в течение года, завершились вот в октябре приездом митрополита Дионисия и большим таким торжественным мероприятием, которое почтил в том числе и глава нашей республики Николай Василий Сергеевич, и вот возглавил митрополит Дионисий. Мы весьма довольны тем, как это прошло, потому что не было мероприятия для мероприятия, то есть просто потому, чтобы отчитаться, а мы постарались каждому церковному труженику найти доброе слово и добрую награду, доброе поощрение, потому что для нас это был повод поздравить прежде всего тех старейших тружеников и тружениц, на плечах которых и произошло возрождение, второе возрождение Якутской епархии, и восстановление этих храмов, священников почествовали. И, в общем, это было достойное мероприятие. Я поздравляю всех. А святейший патриарх Московской всей Руси Кирилл учредил юбилейную медаль.
и благословил ее вручение. Так что эти события прошли, и мы до сих пор еще отголоском какие-то моменты переживаем этого события, но оно было достойно, оно было очень радостное и вошло в историю якутской епархии. А какие задачи сейчас стоят перед епархией? Строительство новых храмов, безусловно. Восстановление Троицкого собора нашей гордости, и в то же время одна из самых сложных реставраций, реконструкций, которые можно себе представить. Храм на вечной мерзлоте, которую нещадно эксплуатировали десятки лет, разрушая, и там было и общежитие, и там было все что угодно, но только не храм. До неузнаваемости перестроенный, которому уже 300 лет, и который уже находится на такой очень сложной почве, она подверглась отморозке, разрушению. Но здесь очень долгая история, большая. Но тем не менее мы договорились, что мы будем трудиться. Хоть это и самое сложное, еще раз скажу, реставрационное дело, которое можно себе представить даже в рамках нашей страны. Это самое сложное. Но мы будем это делать. Ну и многие другие направления нашей деятельности. Вот за последнее время это социальная работа, большое направление мы сделали при участии, реализовали при участии НКО «Милосердие-14». Мы долгое время заботились адресно о людях наших пожилых, о людях, находящихся в тяжелых бедственных материальных положениях, о многодетных. Это уже наши подопечные, их несколько сотен. И видя вот эту нашу адресную помощь очень реальным людям, синодальный отдел по благотворительности из Москвы, увидев эту нашу работу, стал регулярно выделять нам продукты. И, конечно, для нас это большое дело. Мы организовали большую отправку продуктов для подобных семей и прихожан в арктические районы. И здесь наладили охватили более широкие пласты населения. И в этой части мы радуемся тому, что это произошло, и слава Богу, и мы этим гордимся. И не хвастаемся, но гордимся. И тем людям, которые подключаются к этой деятельности, мы говорим спасибо. Давайте немножко к епархии вернемся. Да? В историю было сотни приходских школ, гимназии, женское мужское училище, семинарии, монастыри. Вот как сейчас эта работа ведется сегодня? Все это было до 2017 года, потом наступил период лихолетия безбожного, религию старались вытеснить за пределы, за границы общественной жизни, и вернулись снова к осознанию того, что без духовной жизни нельзя уже в постперестроечное время. В 1992 году восстанавливается епархия, и начинается строительство храмов, восстановление храмов. Сегодня статистика такова. Сегодня 90 храмов, сегодня чуть меньше воскресных школ, духовная семинария, 2 православные гимназии и 4 монастыря. Появление всех этих учреждений церковных есть ответ на запрос людей Божьих, которые живут здесь, в Якутии. По-другому мы не делаем. Мы не строим храм ради храма, там, монастырь ради монастыря. Вот есть люди-монахи, живущие в Мирном, они попросили благословения создать монастырь. Да, очень хорошо. И при кладбищенском храме Священный Синод благословил устроить монастырь. Там сейчас монастырь, заканчивается строительство братского корпуса, ежедневные богослужения, достойное место, хорошее возглавляет архимандрит Серафим. И остальные монастыри и приходы именно по такому действию основаны. И мы
и появление новых происходит. Вот в этом году, в уходящем году, ушедшем, 2021 мы осветили 5 храмов, в предыдущем году 4 храма. Ну, вот такое постепенное увеличение идет, и эти храмы, как ответ на просьбу людей, эти храмы. Вот самый последний храм мы осветили буквально на днях в городе Алдане. Это 2-й храм, он деревянный, и он построен на месте очень древнего источника в центре города Алдана. Несколько десятилетий существовал источник родниковой воды, и все люди считали его святым источником, туда приходили на крещение, набирали воду, эту воду несли домой, она считалась такой благодатной, хорошей. И на одной из встреч с людьми, живущими в Алдане, поступило такое предложение ко мне: а давайте мы там устроим купальню, как и есть купальни при источниках там в Москве, в московских монастырях и ближлежащих. Я сказал: ну, почему бы и нам не сделать? А нашелся один такой благочестивый, очень мудрый человек, он взял на себя все заботы, и вот сейчас там храм-купальня, храм, в котором совершается богослужение, но при этом есть 2 больших купальни, женская, мужская, они такие достаточно объемные, очень красиво сделаны, и люди в любое время года и на крещение, и летом, и зимой могут окунуться в эти освященные воды, которые теперь еще под сводами храма. Какой совет бы вы дали тем, кто согрешил, ему жить тяжело, он не может камень с души сбросить? Исповедуется только священнику, даже другу лучшему не исповедуется. Таков закон духовной жизни, потому что священнику Бог дал право исповедуемые грехи прощать, отымать. И это право только у священника, не у друга, не у начальника, ни у кого. Поэтому, безусловно, я, как живущий на земле человек, и согрешаю, но исповедуюсь у своего духовника. Это то, что касается меня. А то, что касается грешности, безгрешности, то безгрешный только был один, Господь Иисус Христос. А все же остальные, рождаясь, имеют тяготение к греху. И это тяготение к греху заложено на генном уровне. И называется оно в православном богословии первородным грехом. И абсолютно все, даже младенцы, увы, рождаются с этим тяготением. Что прерывает это тяготение? Что помогает греховности человека исчезнуть? Это таинство крещения. Поэтому вступающий в таинство крещения может избавиться от этого тяготения, а дальше идти по жизни свободным от этого привязанного груза тяжелого. Однако свобода, которую человек попадает, свобода возможностей, это тоже большое испытание для каждого человека. И не всякий может противостоять этой свободе испытаний, свободе возможностей, и уклоняясь в какое-то греховное дело, в какую-то греховную привычку, мы все равно можем снова, как в больницу, идти и просить у священника исцелить эту греховную привязанность, страсть молитвой, таинством, участия в таинстве и исповеди, и обновленным с новыми силами дальше идти по жизни. Я только сейчас задумалась, что кто-то же должен отпускать, исповедовать и высшие церковные чины, там, и патриарха. Вот как это устроено? То есть ваш духовник, он по рангу должен быть выше вас или... Нет, это обычный священник. Как правило, духовник определяется, назначается в первые годы после пострига. Вот в марте исполнится 30 лет, как я принял монашеский постриг. Тогда у меня появился духовник, и все 30 лет я исповедуюсь этому человеку
вне зависимости своего сана. Вот я был иеромонахом, сейчас архиепископом, все равно исповедуюсь у него. Он на всю жизнь останется для меня духовником. Ну, так же, как у святейшего патриарха Московского всей Руси Кирилла, духовник схиархимандрит Ились Ноздрин, он же духовник Оптиной пустыни, Оптиного монастыря. Это все знают об этом. Ну и завершающую часть нашего разговора я бы хотела построить в форме некоторого быстрого опроса. Вопросы короткие, но глубокие по сути. А что заставляет вас чувствовать, что вы живете полноценной жизнью? Богослужение. Знаете, это вот особое чувство, когда ты находишься в центре богослужения, литургии. Оно невозможно, это невозможно передать словами, поскольку оно проходит через сердце, касается ума, да все тело в этом участвует. Нравится ли вам тот человек, которым вы стали? Да, конечно. О чем вы будете сожалеть, что не сделали в жизни? Если не построю 130 храмов в Якутии, то буду сожалеть очень. Какова самая мудрая мысль, которую вы когда-либо слышали? Это же Евангелие. Оно все пронизано. Там ведь каждая строчка, она по-разному отзывается, она по-разному... Знаете, вот в состоянии печали находишься, читаешь, обращаешь внимание на одни мысли, слова, в восторженном состоянии, пасхальном, например, совсем другое. Это Слово Божие, оно вот такое имеет значение многопластовое и такое духовно высокое. Все Священное Писание, Евангелие, я так отвечу на этот вопрос. Кому, чему и за что вы благодарны? Маме. Маме, глубоко маме. Мам, когда я принял монашеский постриг, она сказала, что это самый счастливый день в ее жизни. Она умерла здесь, в Якутии. Она поехала со мной в Якутию. И здесь через 3 года умерла она. Была с большими болезнями, но с такой любовью. Она глубоко церковный человек. Все, что я имею, это мама. Как бы вы описали себя? Божий человек. Пользуетесь ли вы чужими советами? Да, конечно. Кто эти люди? Я с этими людьми прошел долгий-долгий путь. Знаете, как говорят, пуд соли, что ли, съесть, да? Вот, наверное, я с ним пуд соли съел. А если бы вы родились не в православной семье, вы все равно пришли бы к Богу? Да, безусловно, это так. Я бы нашел путь по Богу и уверен, что я был бы тем, кем я есть. А кем бы вы могли стать, если бы выбрали мирскую профессию? Но она тоже была бы связана с духовной жизнью. В какой степени, не знаю, но, скорее всего, сюда мое стремление было бы. Что вас чаще всего расстраивает? Неблагодарность. Что приносит вам мир в душу? Молитва. Какое главное качество, которое вы ищете у других? Понимание, да, потому что это основа дальнейшего диалога. А каков ваш главный страх? Ох, я боюсь суда Божьего, я боюсь конца света, но не в таком состоянии паническом, а в том, что Господь придет и все, и это будет последнее, которое будет определять вечность, и я этого боюсь. И молюсь о том, чтобы Господь как можно дольше продлил моей жизни для покаяния. Если бы вы могли сказать самому себе в юности что-то одно, что это могло быть? В юности? Ох, держись церкви, да держи церкви и ни на час от нее не отходи. От чего вы больше всего ждете в жизни? Жду того, чтобы люди через веру, через участие в церковной жизни совершенствовались, становились духовнее, того, чтобы людей, таких, как выходящих из храмов, удухотворенных было много-много-много. А каким был лучший день в вашей жизни? Пасхальный, а он самый лучший каждый год. Пасхальный день самый лучший. Он же главный. А считаете ли вы, что за некоторые вещи вам уже поздно браться? Ну да.
Есть такое. Например, к языкам у меня тяжелая история. Если бы вы могли стать самым влиятельным человеком в мире, что бы вы изменили? Даже не мечтаю об этом. Когда вы в последний раз пробовали что-то новое? Нового бывает так мало. И напротив, начинаешь ценить все старое. Чему в жизни вы могли бы уделять больше внимания? Ну, конечно, молитве, наверное, любви к людям, деятельной помощи. Вот и иногда прошу своих близких, давайте поедем по бабушкам, отвезем кашку, крупу, там, тушенку. Вот это мало делаю, наверное, больше надо. Спасибо вам огромное, Владыка. Было очень интересно. Да, Ирина, я скажу, что это было одно из самых откровенных интервью, которые я давал здесь, в Якутии, за 11 лет. И в то же время я думаю, что эта откровенность никого не шокировала, а напротив, быть может, расположила. Во всяком случае, мне так хотелось. А что касается праздника Рождества Христова, то всем я желаю радости прежде всего, духовной радости, радости от ощущения праздника. Я молюсь о том, чтобы Господь благословил наступивший год, чтобы своим благословением Он дал мир каждому якутянину, каждому человеку, живущему в нашей благословенной и любимой республике, с праздником, с Рождеством Христовым. Желаю здоровья, успехов вам, епархии. Спасибо, Ирина. Благодарю. Вашему делу с Рождеством. Это была программа «Якутия Лайв». Смотрите нас по будням в 19:15. Расскажем, чем живет Якутия.